Кто храпит? Ты в порядке? Ужасно холодно. Снег идет уже целый месяц. Вы это слышали? Похоже, кто-то храпит. Да, кажется, ты прав. Чудовище! Такая в этом году холодная зима. Надеюсь, из-за таких небывалых морозов никто из горожан не пострадает. Ну вот, 2 пациента. На что жалуетесь? Мне бы лекарство от простуды. От простуды? Что ж, лучше акупунктуры лекарства нет. Расслабьтесь. Нет, извините, это сонная точка. Ошибочка. Опять не ту точку нашел. Пардон. Ну вот, уснули. Ну кто так храпит? Потише, я с ума схожу. Вы не представляете, как это раздражает. Хватит храпеть. Как будто вулкан извергается. Там не бывает таких холодов. Торопитесь в тепло. Сейчас самое время для поездки на остров Комаров. Наша турфирма предлагает скидку на путешествие на остров Комаров. В последнее время я почти не сплю. Может, и вправду куда-нибудь съездить? Этот храпун мне опять спать не давал. Думаю, лучше мне отправиться куда-нибудь. Ну, конечно. На острове Комаров сейчас настоящий рай. Там тепло. Я пошел домой. Кто же так храпит? Ты мне бизнес погубишь. Пожалуйста, хватит храпеть. Кто же так громко храпит? Кто это? Эй, ты еще об этом пожалеешь. О, небо! Боевого тигра лучше не раздражать. Хуже, чем землетрясение. Странно, что дома еще стоят. Невыносимо! С этим нужно что-то делать. Я сам себе поставлю иглы. Не получается. Не могу уснуть. Придется принять лекарство. Может, хоть оно поможет. Ни днем, ни ночью мне нет покоя.
Может, самому съездить на остров Комаров? Странное название. Остров Комаров. Может, там и вправду рай? Там сейчас тепло. Я немедленно туда отправляюсь. И как хозяин турфирмы, я сам себе сделаю скидку. Наконец-то я избавлюсь от этого храпа. Что же это? Из-за этого храпа я опять всю ночь не спал. Теперь я не смогу нормально работать. Когда же это кончится? В конце концов. Капкан, открой дверь! Капкан! Открывай же! Ты нам нужен, сделай что-нибудь! Капкан! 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 Помоги нам! Весь город не может нормально спать из-за этого храпа. Привет, простите, что не открыл раньше, но я в последнее время плохо сплю. Так мы вам нужны? Приятно это слышать. Работа помогает забыть о бессоннице. Так этот жуткий храп и на вас подействовал? Невозможно работать, правда? Вы его тоже слышите? Не только слышим. Из-за него мы не можем ни спать, ни нормально работать. Так значит, от этого храпа пострадал весь город. Вот именно. Я думаю, это легендарный небесный шум. Это ужасно. Мне нужно подготовиться к возможному бою. Вы должны покончить с этим. Найдите того, кто храпит. Стойте! Я вот не понял. А в чем, собственно, наша задача? Как в чем? Найти проклятого храпуна. Капкан! Помоги мне! Ласка! Капкан! Странник? Здорово! У нас еще одно дело. Вы представляете? Тень куда-то пропала. Что? Тень пропала? Я пару дней проспал в ресторане, а сегодня утром проснулся и не мог ее найти. Спокойно, странник, спокойно. Все будет хорошо. Сейчас мы обыщем ее ресторан. Тень! Тень! Разделяемся? Тень, где ты? Тень! Где же ты? Тень! Ее здесь нет. Тень, как ты могла оставить меня без зарплаты? Я ведь твой работник, ты забыла? Я работаю, не покладая рук, не разгибаясь. Тень, ну куда же ты пропала? Змея несчастная. Тень! Ну, начинается. Капкан, мне кажется, что храпун находится где-то здесь. Капкан? Да, и здесь он особенно громкий. Я поняла. Храп доносится вот из этого странного кувшина. Ласка, только без глупости. Госпожа Тень! Ну вот, все выяснилось. Теперь отдохнем. Этот кувшин усиливает звук. Вот почему было так громко. Так во всем виноват кувшин?
像你这样的大师手法一定很厉害，横腿竖脑有点多，动作自在。一对猪朋狗友留在这里守株待兔，扬长啸。对牛弹琴一不小心，当停车，两人开始动成虎灯杀的机器人了后，沙发中舒畅快把夹片为了这。像你这样的大师喝酒一定很厉害，满满一上一大口，在这造海。像你这样的大师手法一定很厉害，横腿竖脑有点